Саша делает кулису в автобусе. Че, Саня, получается? Кашка, да. Ну, расскажи, что ты думаешь об этом вообще. Какой хозяин, такая тачка? Согласен, блядь. Ржавый, блядь, унитаз, нахуй, сука, блядь. Ого, тут задохуя. Короче, выставляем эту кулису. Короче, я тут еще пока не зажимаю. Правильно? Да, ты пока не... Не, ну, да, не зажимай. Типа... А потом уже, когда приварим, выставим плюс-минус. Там, мне кажется, там надо, может, добавить кусочек, блядь, этой, Сейчас нахуй, посмотрим. трубы, блядь. Вот такие делишки, пацаны.